Недавно был в одном заведении и попробовал необычный сэндвич. Вроде обычный бутер, но сверху у него хрустящая сырная корка. Ну что ж, вызов принят. Сначала мы провели пару экспериментов и поняли, лучше всего подойдет сыр гауда. Вот наша формула. Кладем пергамент на разогретую планчу, сверху насыпаем тертый сыр. Ждем, пока расплавится. Потом кладем ломтик хлеба. Аккуратно снимаем вместе с пергаментом и возвращаем на гриль. Наполеон. А куда без него? Дальше все просто. Собираем сэндвич из того, что есть в холодильнике. В идеале пастрами. Ну и хлеб можно брать разный. Классический чибата или даже бородинский. Получается совсем другой вкус. Попробуйте приготовить сами и поймете, почему в том баре это самая популярная позиция в меню.